Мы уже поговорили сегодня про бабло, поговорили про то, как, про то, как сделать медиа. Я прозвучу очень короткое лаконичное без лирических отступлений на, ну, про ответственность перед Родиной и так далее, о том, для кого мы это делаем и как мы это делаем. Грубо говоря, мы появились, когда мы поняли, что нет студенческих ресурсы для молодых людей, но только не студенческие. Мы считаем себя именно студенческим медиа, и, собственно, сейчас я попробую рассказать, почему мы думаем, что мы имеем право так себя называть. Есть большая путаница вокруг понятия студенческого СМИ его обычно путают э, с университетскими медиа, их путают с молодежными изданиями. Ну, что происходит. В молодежных изданиях э, пишут. Э, это очень, ну, целевая аудитория молодежного издания очень широкая. Соответственно, студенту для того, чтобы найти для себя там что-то полезное и качественное, приходится покопаться, хорошо. Э, про университетские издания это то же самое. Это очень локальный, это наоборот. То есть вот идет э, молодежное издание. Идет студенческое издание, а потом идет уже университетская СМИ, которая берет очень локальные русские темы про то, как ящику с морковкой смешали в столовке, как прошел какой-то новый скандал с преподавателем. Это все очень важная штука для того, чтобы ну, как бы одни студенты учились других, перенимали какой-то опыт. Но мы хотим думать, что мы изобрели немного другой метод это делать. Мы решили создавать студенческое смысло, соответственно, когда мы столкнулись с этой проблемой. Мы значит, сели группой и решили выяснить, а кто же такие студенты. Ну, то есть когда очевидность подсказывает, что это люди, которые учатся, но на самом деле это люди, которые учатся, и из-за этого попадают в определенные жизненные условия. То есть у них обычно нет денег, ну или их очень мало. Обычно. Потому что, кстати, большинство семей, о которых мы сегодня разговариваем, они киевские. А студенты — это не только молодые люди, которые живут в Киеве. Это студенты живут и во Львове, и под Львовом, и в Ивано-Франковске, и много-много где. А студенты — это люди, которые активны, которые пытаются встать на ноги, и им нужна информация о том, где, ну, каким образом это сделать. Это люди, которые находятся в поиске, это люди, которые убирают по путешествиям и пытаются каким-то образом расширить свой опыт. Что происходит, когда они начинают читать не студенческие СМИ, а, например, просто молодежные? Для того, чтобы раскопать какую-то полезную для себя информацию, они постоянно смотрят на гранты, проекты, программы для, например, 30-летних людей, которые зарабатывают деньги и могут позволить себе поехать в отпуск они смотрят там, на вещи, которые они не могут себе позволить, или сталкиваются с возможностями, которые на самом деле для них невозможности. А, мы как бы, а, ну, вообще нужно сказать, что мы довольно романтическая, идеалистическая редакция, вот, а, поэтому мы заботимся и волнуемся об их тонкой душевной организации. Вот, поэтому а, мы думаем, что когда человек очень часто видит а, возможности, которые он не может реализовать, а, у него опускаются руки, крылья обламывают, вот, и, э, ну, ой, я обещала про будущее нации не рассказывать, но, в общем, растет беспомощное поколение, которое не верит в свои силы. А, что мы решили делать для того, чтобы эту ситуацию исправлять и, а, ну, помогать, не, не то что помогать утопающим, бросать, короче, соломинки людям, которые хотят что-то делать. А, студенты — это не только люди, которые а, не имеют денег и хотят путешествовать, это, деньги, это люди, которые имеют свои права, имеют определенные льготы, о которых никто не говорит. В первую очередь мы начали э, заниматься тем, что мы наняли юриста, который э, на простой обывательский язык переводит законодательство Украины, который рассказывает о том, как студенты могут оформлять э, свой академ отпуск, как они могут... Э, я не знаю, использовать студенческие билеты, куда у них бесплатный вход, за сколько дней преподаватель обязан подать вам э, билеты к экзаменам, э, как преподаватели могут использовать ваши работы, вообще могут ли они их использовать. Как оказалось, ну, то есть у нас вообще в стране это как бы нормальная практика, когда никто не знает своих прав. Но студенты, как оказалось, вообще них ничего не знают. Э, кроме этого, мы начали э, рассказывать о путешествиях и о том, как делать это дешево. Как это дешево делать по Украине, потому что в Украине очень много мест, но не изреза а, просто а, поехать куда-то зайти в парк и провести там все свое свободное время. Нет. А, что можно делать, где останавливаться, где есть так, чтобы не тратить деньги, много смотреть и эффективно использовать свое время? А, мы делаем а, самые большие подборки грантов, волонтерских программ, а, курсов, онлайн-курсов, а, курсов там регуляции, повышение квалификации и так далее. И делаем это исключительно с э, учетом э, временных и финансовых возможностей студентов. То есть студент не может на полгода уехать куда-то на стажировку. Ну, или может, но нет. В общем, масса не может себе этого позволить. Э, мы готовим материалы про актуальные для темы. То есть, во-первых, у нас э, мы делаем новости. Э, мы пишем, э, мы следим за тенденциями э, того, что происходит в мире с студенчеством. В Гарвардах, Оксфордах и так далее, и в менее локальных местах, но не на уровне скандалов и разбора. Мы готовим материалы о том, что давно исследовали в мире исследователи о душе и теле и мозги молодых людей, так чтобы люди могли, наши студенты, более качественно использовать свое время. Вот. Мы делаем опросы студенческих мнений. Uh, про актуальные темы uh, и публикуем их. Uh, ну, в общем-то, на самом деле, чтобы узнать, что мы делаем, можно зайти к нам на сайт и посмотреть. Uh, там интересно, красивенько, вот, и он обновляется каждый день, слава богу. Uh, собственно, uh, я думаю, что я ответила на вопрос и выложила. Да? Стоит 10 да, минут. Еще uh, вот. uh, хочу сказать, что мы хотим сотрудничать со всеми. У нас можно стажироваться, у нас можно работать. Мы зимой организовали мероприятие в честь одного года, который он исполнился, и вот София очень нам помогала в этом. Мы собрали студентов, мы нашли всех студентов Украины, которые достигли чего-то на международном уровне и наградили их подарками, устроили для них праздник. И я хочу анонсировать, что у нас вот через месяц или полтора будет новое мероприятие, городское и уже для всех, для всех, для всех, для всех, для всех. И это будет что-то такое для сутринских, чего еще в Украине не было. Uh, Спасибо за внимание.